Сейчас у нас расклад будет перемены на пороге. Что у вас, посмотрим, что будет здесь меняться в скором времени. Вначале будет сигнификация ваша, то есть это мы вас будем смотреть. Если себя узнаете, то смотрите расклад. Не узнаете, не надо смотреть. Общие расклады, они резонируют от 60 до 80%, редко на все 100, но бывает, что и на все 100 даже резонируют. Но это, конечно, очень редко бывает. Поэтому здесь применяйте свою интуицию, чувство принятия или отторжения информации. Она вам скажет, где ваша информация, где не ваша информация. И если ее достаточно много в раскладе, то спокойно смотрите весь расклад. Сейчас будем спрашивать, кто вы, чтобы вы себя узнали, что у вас сейчас в жизни происходит, вы должны себя узнать. Кто вы? Ой, человек очень приятный, человек, который взвешенно смотрит на людей. Вы умеете помогать, слушать и умеете оценивать, кому стоит помочь, кто вами пользуется, кому не надо помочь. То есть здесь такой человек, уже опыт жизненный хороший, большой. Даже если вы не в приличном возрасте, да, если вы еще молоды, то определенный жизненный опыт здесь есть, который дает вам возможность оценивать людей и входить с ними в сбалансированный энергообмен. То есть вы здесь такой отличный человек, который придет на помощь, когда она нужна реально, а когда не нужна, вы спокойно откажете. Вы в периоде, когда в вашей жизни начинаются очень хорошие изменения. Вот кто вы, что у вас здесь происходит, здесь, возможно, вы сами должны чувствовать, что что-то назревает, что-то идет хорошее в вашу жизнь. Это в прямой позиции колесо фортуны, колесо удачи. Это энергия, которая дает чувство того, что скоро, совсем скоро что-то хорошее однозначно войдет в мою жизнь. И также описывает вас как человека легкого на подъем, как человека приятного в общении, с которым становится проще и легче. И правда такое ощущение, что вы приносите какую-то удачу. Ну, может быть, правда, можете дать совет, выделить свое какое-то время. Это ж не обязательно деньгами помощь. Выделить время, послушать человека, кому-то дать совет. И человеку становится легче, и рядом с вами легче идти по жизни. Смотрите, что у вас в жизни происходит. Вы наполняетесь ощущением какой-то радости, какого-то ощущения грядущего счастья, любви к себе изначально, потому что чаша кубков — это все-таки наши эмоции, ваша интуиция. Вот, кстати, вот эта интуиция и эта интуиция того, что все будет хорошо в вашей жизни, что вы... Вот колесо фортуны, оно катится, ваша жизнь идет только в улучшение. Вы прямо предчувствуете. Человек интуит, человек с большим сердцем, но при всем при этом очень точно теперь умеет взвешивать на своем опыте, кому надо открывать свое сердце, а кому сказать: извини, я не могу тебе сейчас помочь. Ну, вы знаете, да, вы справедливо оцениваете ситуацию, чувствуете, где вами могут манипулировать, где вами хотят воспользоваться, и аккуратно, не обижая, кстати, людей, отказываете или отходите в сторону, просто, вот так вот. Человек, правда, с большим сердцем, с большой душой. Смотрите, но многие могут не заметить этого. Многие, кстати, вас могут считать даже надменным человеком. Ну, может быть, знаете, когда вы умеете отказывать, а здесь, видите, у человека в руках весы, ведь кому-то вы отказываете, вот 2 людям нужна помощь, да, кто-то просит, а вы говорите нет, но вы справедливы, это и говорит о том, что вы абсолютно справедливы. И однозначно через свою интуицию. И человек-то вы очень открытый по сути своей, но через то, что вы умеете отказывать, ведь многим не нравится, вот вас где-то могут считать надменным. Опять же, допустим, очень уважать ваше мнение могут, вот как раз и приходить, возможно, скорее всего, за советом. Понимаете, знают, что вы человек такой стабильный, несгибаемый.
По этой карте как раз однозначно видно, что вы думаете не только о себе. Император всегда думает не только о себе, он еще думает и о других. Но также его видят таким жестковатым человеком. Хотя, смотрите, у вас очень доброе сердце. Здесь могут считать, что вы жестковат по этой карте, но может быть вы, правда, просто старший в семье в своей, да, человек, которому прислушиваются, который, в принципе, знает, да, что делать. И с вами легче становится. Но слегка вас видят все-таки жестковатым. А может быть, у кого-то есть свой собственный бизнес, и вам приходится быть вот таким человеком и думать о сотрудниках. Здесь тоже такое может быть. Или в семье быть важным каким-то человеком. Возможно, здесь у вас были переживания о вашем материальном благополучии или, можно сказать, еще о здоровье. И, возможно, вам пришлось стать жестковатым, защищая, так сказать, свое материальное благополучие. У кого-то это реально может быть бизнес небольшой, да? Вы могли здесь какое-то время переживать, и вот вам пришлось здесь немножечко стать более таким решительным человеком, да? Ну да, здесь были какие-то в прошлом несправедливости в отношении вас, абсолютно непонятные действия со стороны других людей, именно со стороны других людей. И вот ваш характер откуда взялся. Вот вы открытые, добродушные и помогаете, откуда у вас теперь справедливость, потому что вы пережили моменты несправедливости в своей жизни и иногда абсолютно непонятные. То есть высшая, да, несправедливость, когда ну, ни по какой причине этот человек не должен так был со мной поступать, а вот с вами так кто-то поступал. Вот он откуда жесткость, вот откуда мудрость, вот откуда вы думаете о других. И где-то даже вот жестковато можете отказать. Но я не скажу, что жестковато. Как-то вас все равно при всем при этом уважают, надо так сказать. Ну, смотрите, вы восстановили. У кого здесь по здоровью было, у кого здесь потери какие-то материальные были, вы восстановили, вы находитесь в какой-то более-менее гармонии. И даже где-то, я же говорю, вы где-то можете помогать людям и время выделять, да, и еще что-то, и, может быть, деньгами где-то можете выделять, может быть, детям или еще в семье, да. Вот у вас в семье, возможно, сложности были, может, кому-то из семьи можете помогать, кто сложности испытывает. Но я опять скажу, не каждому и не всегда. Да, вы здесь можете закончить, если кто-то требует от вас, вот прямо требует, вы здесь можете закончить все это дело, отказать только на этом виде, если, ну, в этом плане, если кто-то вот слишком ушел только мне, а вашу сторону уже не замечает. Даже с любимыми детьми можете так поступать сейчас. То есть где-то их приостановить. Ну, что, очень даже неплохая карта на вас падает. Мудрости определенной, слегка жестковатости где-то, но зато вы вызываете уважение здесь. Да, если видите, что, ну вот у вас почему-то вот на вас вот это вот падает, если видите, что кто-то слишком для себя тянет, да, одеяло, так сказать, в свою сторону, вы здесь можете. Бывает, даже можете помочь, представляете, можете помочь даже материально. Немного слегка себя даже неловкое состояние
поставить. Просто знаете, вот у вас был какой-то сложный опыт здесь, да, вы знаете, что вы точно выйдете, вылезете. Там, допустим, если финансов слегка не будет хватать, вы знаете, как распределить эти ресурсы. Вы знаете, как, допустим, ну, можете, вот я говорю, семейным кому-то помочь, да, или близким друзьям, вот, которые с детства к вам еще в дом входили. Можете даже слегка в ущерб себе, просто знаете, что вы проходили сложные моменты жизни, и если где-то вас слегка финансово прижмет, вы знаете, как вырулить. То есть у вас опыт есть управления такой вот в сложных ситуациях. Короче, вам тут жизнь так научила выживать в сложных ситуациях. Зато мудрость очень такая у вас теперь. Знаете, поэтому люди к вам и идут. Знают, они здесь вас уважают. Ну, давайте будем смотреть, какие события здесь к вам идут. Ну, в ближайшем будущем, да, посмотрим. Были переживания у вас, слушайте, у вас с кем-то из домочадцев или из своих близких, из семейных, были переживания какие-то по этому поводу. События говорят о том, что все восстановится, все будет хорошо. Вы даже этого не ожидаете. Вот каким-то образом тут разрулятся переживания какие-то семейные, возможно, может, с детьми. Ну, хоть кто, вот кто у вас в семью? В семью всегда много людей входит. Или, как я уже сказала, могут друзья, да, входить, вот самые близкие, или это тоже карта работы, да, коллектива, именно коллектива, потому что десятка всегда показывает структуру. Вот что-то вы могли думать и себя даже где-то укорять, может, кому-то я не помог, кому-то я не помогла, да, на меня могли обидеться и начать думать, может, надо было все-таки помочь. Но опять же, я вижу, если я помогу, то это зря будет. Вот могли у вас быть какие-то вот такие мысли, переживания, вы прямо удивитесь, как здесь все хорошо восстановится. На самом деле, вы опять верно, у вас интуиция очень хорошая, и, видимо, вот такой жизненный опыт, сложный, жизненный, да, он вас как-то за счет еще вашей интуиции, вы все это вместе можете скомплектовать, и на удивление, да, вы принимаете верное решение, и вот это вот вам дает такой дар. У вас здесь восстановятся отношения какие-то, которые вы даже не ожидали. Что еще здесь идет? Так, какая-то неудовлетворенность здесь будет, небольшая, стагнацией. Вы не сможете, то ли тайны какие-то, то ли невозможность совершить какой-то переход в новое, да, или завершить какое-то дело и начать что-то по-новому, но здесь от вас не зависит. Здесь от вас не зависит, у вас слегка расстроена, ну, владыка не удовлетворен, неполного удовольствия выпал на вас, да. Я не скажу, что это прямо страхи, но здесь могут быть страхи подсознательные, да, но, скорее всего, вы просто не будете понимать, почему это происходит, скорее всего, от вас независящий фактор. У вас некоторые мечты здесь в стагнации будут, вы их не сможете реализовать особо, вот это вот тоже идет. Может, это вот правда, я расклад делаю в коронавирус, да, может, вот что-то, может, поездка какая-то или дело какое-то новое не будет откладываться, да. Я не скажу, что вы совсем себя будете плохо чувствовать, вы просто будете знать, что какие-то мечты откладываются, а понимать, почему это происходит, ну, это вне зоны понимания, вот что-то как-то события здесь сложится. И эта карта владыка неполного удовольствия, то есть это удовольствие, но не полное. Вот что-то вы себя неплохо будете чувствовать, но, конечно, будет неприятно, что что-то здесь подзависнет. Давайте совет вам. Я всегда даю советы на неприятности какие-то, которые идут. Я не скажу, что оно сильно неприятно. Вот просто вам будет чего-то хотеться, оно как будто не от вас зависит. Совет вам, что здесь? Сильно не расстраивайтесь, ни в коем случае, здесь есть шансы. Просто вы его, вот в этот период, вы его не видите, но здесь высшие силы вам напоминают.
шанс здесь, вот как вы хотите, что вы хотите чего-то получить, он будет просто чуть позже. Только не расстраивайтесь. У вас такое ощущение неприятное будет, да? Это именно эмоции. Это не то, что что-то плохое совсем, а вот просто какого-то сдвига не будет, и вы немного расстроенная будете. Здесь говорят, ты просто не видишь, а шансы есть, они будут чуть позже. Ни в коем случае не впадай в уныние, постарайся себя чем-то занять. Да, просто чем-то займите себя, чтобы вот не дать вот этим вот неприятным мыслям, какой-то тоске поглотить вас, потому что, в принципе, ничего плохого не происходит, но оно, да, оно не по вашей вине, вот здесь что-то подзависнет. Такой вот период идет, говорит, созванивайтесь, занимайтесь своими делами, может быть, профессиональным ростом, старайтесь в работу, ну, лишь бы не уйти в уныние, вот, потому что уныние это всегда пожелание на подсознательном уровне себе смерти. Я недовольна то, что со мной происходит в жизни, и то бишь говорите Богу, я недоволен, что ты мне здесь вокруг даешь, да, а вы часть Бога, понимаете, и вы, это подсознательно так действует, понимаете, и вы вот унынием себя разрушаете. Почему уныние и считается смертным грехом? Потому что это на уровне подсознания, это пожелание себе самому смерти. Мне не нравится так жить, то есть пора умирать. Можно заболеть, но вначале, конечно, депрессивное расстройство, а потом мы уже на других уровнях это будем делать. Короче, говорят вам, занимайтесь работой, созванивайтесь с кем-то, или ростом профессиональным, духовным ростом. Да, выберите что-то для себя, что вам приносит комфорт, что вам приносит удовольствие. Может быть, съездить куда-то в гости, может сходить на выставку, сделать наконец-то то, что вам нравится. Ну, может, работать нравится или свой проект какой-то продвигать. Сделайте это, то есть немножечко отойдите. Да, у вас будет такой период, но говорят, не надо, иначе просто он усилится, увеличится. Это когда в уныние входишь, это разрушает вашу жизнь. Что здесь еще идет? Смотрите, у вас тут не получалось достигнуть какого-то результата. Говорят, пойдет продвижение. Может быть, как раз вот про это и говорят, да? У вас что-то не получалось двигаться куда-то в эту сторону. Будет продвижение обязательно, даже не переживайте. Оно медленно и верно, но оно будет двигаться. Ни в коем случае не переживайте. Тут вас карты, проще говоря, хотят вас предупредить. Кое-какие такие, я не скажу они, что прямо значимые такие, вы их можете даже не заметить. Но вот постарайтесь заметить, чтобы вот этого вот не было уныния. Из-за каких-то у вас, возможно, стагнации, можно так сказать. Хорошо. В прошлом, сейчас узнаем. Возможно, с друзьями или с коллегами, с друзьями по работе, с вашими друзьями вы что-то тут, возможно, делали. Может, это ваши близкие, с кем вам обычно приятно общаться. Вы что-то вместе хотели или раньше чем-то занимались. У вас тут перекрыты дороги. Может, тоже из-за коронавируса, я не знаю. Может, какую-то поездку не могли. Здесь говорят, поездка будет. Поездка будет. Вот у вас здесь, скорее всего, все-таки семья. Опять с семьей, с вашими родными что-то здесь не выходило. Говорят, или не поездка, а эту карту или читают в прямом смысле, что это поездка куда-то совместная. Вот это вот, смотрите, не получалось. В семье что-то, да? Но это в прошлом. Именно в прошлом я спросила, да? Здесь говорят, опять же, да? Опять же, здесь получится переход, переезд, прорыв в каком-то деле, не обязательно поездка, хотя две карты поездки, да. Но получится через ваши какие-то решения, здесь улучшение будет какой-то проблемы,
Ну вот что-то здесь не решалось. Видите, я уж не знаю, что здесь не решалось, с чем связано. Что-то вы узнали. Кто-то хитрил в вашу сторону. Из ваших близких, понимаете, вот из вашего окружения кто-то хитрил в вашу сторону. Может, недооценивал вас или еще что-то. И это никак не сдвигалось с места. Это сдвинется. Если это связано прямо с реальной поездкой, у вас вы не могли получить информацию. Вот вам нужную информацию вы никак не могли получить. Здесь получится. Вот она, информация приходит. Если это связано с поездкой, тоже информация. Допустим, билеты не могли купить. Или границы были закрыты. Или там надо, допустим, тест на коронавирус сдать. Информации все никак не было. Вот она приходит, и у вас это дело сдвигается с места. Если что-то реально в семье, здесь тоже кто-то мог обманывать вас. Вы прямо знали, у вас интуиция здесь хорошая. Как-то легкомысленно к вам относиться. Я даже не скажу, что обманывали, а легкомысленно к вам относиться, утаивая какую-то информацию. Причем вы чувствовали это, и это вам не нравилось. Не знали, как изменить, здесь тоже меняется. В лучшую сторону идет прорыв. Выход из одиночества. Может, у вас вот правда в семье что-то не очень хорошее получалось. По многим картам, да, вот заметьте, показывает больше какие-то внутрисемейные или с коллегами, или с друзьями проблемы. Где-то у вас был период такой, что вы себя как слегка одиноким. Знаете, я не скажу, что много. У вас, было какое-то чувство, как будто, знаете, вас недооценили или еще что-то. Тоже уходит. Нет, у вас все хорошо здесь будет. Возможно, это вот как раз с детьми связано, с вашими. Потому что много, смотрите, карта ребенка, карта тоже домочадцев, карта семьи. И вас как-то более здесь взрослым таким показывают. Поэтому я считаю, что здесь скорее проблемка с детками просто. Показ где-то недопонимание, где-то еще что-то. Не хотели. Знаете, как детки манипулируют. Каждый же думает о себе. Хочется от мамы получить, конечно, все, что можно. Выжать соки. А вы тут уже, знаете, огонь и воду, медные трубы прошли, уже знаете, стоит ли это делать или не стоит. Потому что иногда помогая даже своим детям, давая допустим, ресурс, ребенок не идет на работу и все, а вы его снабжаете едой, питанием, деньгами, одеждой. А так он никогда не выйдет на работу. А зачем? Правильно? И будет все время манипулировать, придумывать. Да нет такой работы, что я всех работодателей обошел. И вы знаете, а вы же не вечная тоже. И не вечно вы можете свой ресурс отдавать. Ребенку тоже надо учиться жить. Вот я как пример это просто говорю. Как пример. Вы на этом примере должны вот понять. И здесь почему-то вот мне больше, я не знаю, с детками идут. И они какие-то вот незначительные. Если даже это не детки, то, понимаете, вот здесь тоже как бы незначительное, но у вас такое неприятное тоскливое чувство могло возникать периодами, да, не переборщила ли я, или, вот что-то такое, может быть, зря, или еще что-то. Нет, здесь говорят, все будет отлично. Идете прямо верным путем. Но вас тут и показывают, что вы идете верным путем. Да, спотыкаться и неприятные мысли могут у нас у всех возникать. Но здесь нет, здесь будет все хорошо. Ой, тут ответственность какую-то возьмете на себя. У вас открываются перспективы или в работе, или в деловой сфере. Придется взять ответственность за свою жизнь. Смотрите, может быть, правда, мелкий бизнес можете открыть. Вот смотрите, придется взять ответственность, да. Ответственность, она всегда разная. За свое решение у вас откроются перспективы. Вы за свою жизнь возьмете ответственность, то есть скажете, я решила, допустим, вот эту работу взять, или вот это дело сделать, я не знаю, купить, может, что-то, может, да хоть что, да, вот.
машину отремонтировать, да без разницы, любое дело берите. Но ответственность это говорит о том, что так, мне нужно деньги туда вложить, мне нужно, значит, выделять время на это, мне еще что-то нужно делать, там вставать пораньше придется. Берем ответственность, это открывает перспективы на управление вашей жизнью. Если это работа, здесь очень много карт работы, здесь даже может показать начало какого-то бизнеса, может хобби монетизируйте. Вот как я так интересно сказала, монетизируйте, матинизируйте, задом наперед как-то букву перестала, поставила, аж самой смешно стало. Ой, так. Смотрите, какие замечательные перспективы или в деловой сфере, или в рабочей сфере. Но в любом случае карта говорит, что даже, ну вот если вы, допустим, пенсионного возраста, что здесь вы будете управлять своей судьбой, у вас какой-то новый период в жизни открывается, где вы можете новые знания, новое обучение получать или действовать каким-то таким образом, как единоличный правитель. Так вы и так единоличный правитель, но здесь какие-то еще перспективы вам открываются, более такие интересные. Это говорит карта «Я маг своей жизни». А кто-то, может быть, в эзотерику пойдет, скажет, хорошо, ну, допустим, вот даже на Таро, да, решу-ка я изучать карты, возьму ответственность за это, значит, мне деньги надо выделить на покупку колоды, на покупку книг, может быть, на покупку каких-то курсов. Вот они сразу, хоп, и у вас перспективы, то, что вы взяли ответственность, и это вам Вселенная предложит, и вы уже выберете, каким путем идти, и станете магом своей жизни, или прям реальным магом. Ну, то есть, вот, ну, в эзотерике это так называется. Может, в какую-то область эзотерики пойдете, кто-то из вас, я же не знаю. Если в любом случае вы ей интересуетесь, даже сейчас, потому что Таро это система самопознания тоже, это же ведь внутреннего и духовного роста, саморазвития система, помогает нам видеть некоторые события и принимать решения более осознанно. А кто живет осознанно, тот живет счастливо. Ну вот, перспектива такая, а у кого-то в бизнесе в небольшом перспектива. Что еще здесь у вас в скором времени идет? Будете расстраиваться по какому-то поводу, связанным с прошлым. Но здесь тоже все неплохо. Но здесь небольшие события показывают, такие не сильно значимые, да. С кем-то, уж я не знаю, может по работе, может просто в деловой сфере. Ну дома же у нас тоже дела. Вот с кем мы общаемся, взаимодействуем, это все жезлы. Тоже тут расстраиваться какое-то время будете из-за прошлого, ну сюда перенесется, да. Кто-то вам напомнит, что вы не такая, не сякая, только для себя хотите все. И тоже могут быть дети или человек из прошлого, да. Кто-то вас тут обвиняет, вас это прям взбесит, вы тут выйдете из себя. Ну потом говорят, вот это вот проблемы прошлого выльются, да. А потом говорят, слушайте, восстановится это, вы сможете этим руководить, и опять все пойдет в лучшем русле для вас. Человек единственное может уйти, ну потом шанс на что? Ну потом возвращается шанс на взаимодействие. Слушайте, вы как-то тут как психолог хороший, умеете общаться. Тут кто-то опять вас тут обвинять будет, что вы не такая, да то не сякое. А что уйдет-то? Ну, тоже карта ребенка. Сделает ошибку, потом поймет и вернется, и будете взаимодействовать уже по-другому. Уже с результатом, который дает результаты. Вот что-то у вас детей мне много показывают. И если это не ребенок в вашей семье тут куролесит все время, то может мужчина какой-то, но я больше детей вижу. Детей ваших каких-то родственников, вот всех, кого вы видите семьей. Не знаю, может даже родителей, кто его знает. Бывает, у нас родители, да, как дети себя ведут, хоть и старше нас. Ну, это вот сильно идет, что какие-то семейные такие. И плюсом еще вот ваши возможности и продвижение вперед.
будете переживать, да, что с кем-то отношения разрушатся, будете наблюдать, нет, они здесь не разрушатся, сразу говорят. Будет определенная стагнация, потом все опять в норму войдет. А вот здесь вот мужчина какой-то больше. Мужчина из прошлого. Наблюдает за вами, наблюдает, объявится. Смотрите, объявится мужчина из прошлого. А каким образом ты объявишься? Ну-ка, покажи-ка нам. Напомнит вам, как вы жили хорошо раньше, как любили друг друга. Каким образом-то ты напомнишь? Сам, что ли, придешь или как напомнишь? Ну, просто выйдет, он раньше зависал, ну, имеется в виду, как-то с вами не взаимодействовал, считал себя жертвой, вы тут, видимо, его бросили, или он сам вас бросил, ну, я не знаю, у каждого свое, но здесь напоминание будет о том, смотри, как нам было хорошо, не пойму, через что, через пустые действия, через что это такое. Через кого-то передаст, он захочет от вас какое-то решение услышать, а вы тут защищаться от него будете, а он будет хотеть, чтобы вы вот вспомнили, как вам было хорошо, через кого-то, скорее всего, или сам скажет, может, сообщение, тут мечи, может быть, сообщение через друзей, через кого-то, или прямо сообщение по телефону, через интернет. Ему захочется, чтобы вы снова стали работать над старыми отношениями. Вы будете закрываться от этой работы, а он будет напоминать, да, чтобы привязать вас снова. Ну, я не знаю, вы тут ему дороги закроете, он будет злиться. За то, что, ну, пытаться вам что-то объяснить, может, прямо разговаривать будет. Вот в конце, говорят, может даже приехать или позвонить. Вот эта карта несется с мыслью какой-то. Или это телефонный звонок, может быть, сообщение. Всадник вот этот в мече, он всегда несет сообщение. И человек или сам может уже в конце в сообщением прийти, чтобы вы открыли дороги ему. А вы тут не захотите. Ну, вот вся колода девочки вышла. Все вам рассказала. Ставьте лайки, пишите комментарии. Вам не сложно, мне будет приятно. Конечно же, подписывайтесь. Буду рада вашим подпискам. Ну и не забывайте ставить на колокольчик, чтобы не пропустить новые интересные расклады на этом канале. С вами была Анна.